этой шляпе я фотографировалась, вот участвовала в этой съемке, которая была у нас почти 10 лет назад. И когда мы впервые показались в чеховских костюмах, эти фотографии потом появились по всей Москве. И впервые вот публика увидела наши лица. Меня хотели посадить вот в такое же кресло, как вы видите. Я попросила, чтобы меня оставили стоять стоя, потому что я одела для этой фотографии на платье резиновый пояс, чтобы он подчеркнул талию. Все постоянно спрашивают, талию Елены Николаевны видно? Это была такая шутка. И в какой-то момент этот самый резиновый пояс, он вдруг сделал так. И в это время все грохнули. Это был совершенно естественный смех. Вы видите, что все, кто здесь смеется, они смеются надо мной. Вот на всей этой ситуации. Это был Николаевский пояс. Все проводники были в униформе конца 19 столетия, то есть чеховского времени. А Куснирович и вся компания наших мужчин были одеты в костюмы носильщиков. Это были такие полотняные штаны, рубахи, картузы. Здесь такой брезентовый фартук с бляхой, с номером большим, да. И вот как они подходили к нашим гостям, говорили: «Здрасте, барин, с приездом!» Брали чемоданы и несли их сначала до экипажей, которые встречали, а это были пролетки с лошадьми, и потом уже разгружали точно так же и носили по номерам. Следующий год, это был год Победы, 60-летие Победы. Поэтому для мужчин была выбрана вот такая вот форма. Это рубаха ополченца, в общем-то, да. А еда была из котла полевой кухни. Раздавали гречневую кашу с тушенкой и с юмором. Об этом стенде я могу говорить очень много, поскольку здесь представлена работа моего отца, художника, народного художника СССР Николая Николаевича Жукова. Отец был фронтовой художник, военный художник. Он прошел всю войну от 41 по 45 год. Больше того, он присутствовал на Нюрнбергском процессе. Была выпущена вот эта вот книжка замечательная. Она была выпущена именно Боско. Это лодки, которые плывут по чистым прудам около театра «Современник» на фестивале «Черешневый лес» 2006 года. В этот год исполнилось 50 лет театру «Современник», и поэтому все наши главные события проходили именно на чистых прудах, около театра. Было тепло, катались под музыку, которая звучала там на берегу. Передвигались от лодочной станции по воде, они плыли к вот этой вот сцене, причалу, где их должны были торжественно встретить. Заранее, тайно, к этому самому плоту были пристроены две потайные будки, в которых находились два водолаза: Олег Иванович Янковский и Михаил Куснирович. Они сидели по горло в воде, достаточно холодной, потому что все-таки это был май месяц. Когда плот поплыл, то он доплыл до середины пруда вместе с коллективом театра «Современник», и вдруг
из-под воды на середине пруда вынурнуло два водолаза с роскошными букетами сирени. Вот он, этот исторический скафандр Куснировича. Скульптор Георгий Франгулян создал прекрасный памятник, композицию, вот, посвященную Данте. Вергилий везет Данте к острову мертвых. И было решено поставить эту композицию в Венеции. Он развлекает, в общем-то, всех пассажиров, которые едут на Мурано и проезжают мимо этого памятника, который колышется на воде. Там очень сложная система понтонов, но вот Боско помогло это осуществить. А теперь мы посмотрим новый сад. Вся Россия наш сад. И не надо этого стесняться. Для меня, в первую очередь, черешний лес – это весна. Это вот солнышко, это какое-то потрясающее. Вот еще с детства у меня было, я обожал май, потому что еще 3 месяца лета, и это какое-то уникальная такая свобода и предчувствие чего-то такого живого, веселого и импровизационного. И вот черешневый лес – это тоже всегда такое единение, команда. Команда – это потрясающее слово, я его очень люблю. Удивительная традиция – посадка черешни и вишни. С этого для меня начинается фестиваль. И я жду этого дня. Нынче он будет на Воробьевых горах. Это мои родные места, мы там живем. Жду не дождусь. Нам Михаил Эрнестович показывал фотографии, как расцвели наши деревья. Вы представляете? А если бы вдруг всю Россию засадим вишневым садом? Неделю назад я была в Амстердаме, первым делом пошла в музей Рембрандта и увидела картину «Ночной дозор», которая из моих глаз просто не выходит. Она очень сильное производит впечатление. И, на счастье, вернувшись в Москву, я снова увидела эту скульптурную группу «Ночной дозор». И мне очень здорово, потому что впечатления все сложились, увеличились, и это дает очень радостное ощущение. И здорово, что это в рамках черешневого леса. Эта группа стояла на площади Рембрандта в Амстердаме. Ее перевезли в Гаагу, ее перевезли в Маастрихт. Сейчас, я знаю, голландцы ее покупают, чтобы поставить навсегда. Но вы знаете, что, наверное, они тоже уважают своего самого великого художника. Представьте себе, как у Рембрандта на картине передний план прописан хорошо. Говорят, кто платил больше, того он и рисовал лучше. А на заднем плане есть фигуры, которые практически не видны. И нам приходилось полностью додумывать за Рембрандта, что же там могло бы быть. Нас приглашают побродить между ночного дозора. Приходите сюда. Отлично, отлично. А можно еще разок? Я вчера ночью посмотрела на композицию, потому что мы с мужем проезжали, и вечером не могли, так скажем, пропустить вот это вот место. И через забор перелезли и посмотрели на эту композицию. Она в темноте вчера смотрелась отлично. Мы сделали много выставок. У нас проходили интереснейшие концерты. Вы знаете, самые интересные концерты. Приглашались очень крупные мастера. Был какой-то очень интересный фестиваль, я помню. Он проходил вот в дворике перед музеем. Это был большой оркестр. Все сидели среди наших вот этих газонов. Были устроены эти зрительские места.
И исполнялась очень хорошая музыка, прекрасная музыка с прекрасными музыкантами. Это было очень здорово, понимаете, это как-то, ну, вот музей не только внутри, было как-то совершенно необыкновенно. Арлекин, главный герой, его живописи, его графики. И он очень любил этих людей. И он себя видел где-то Арлекином, потому что Арлекин обязан развлекать людей, но что у них внутри. Ему очень хотелось написать всегда что-то веселое. И очень часто он мне говорил: вот ты скажи, это уже весело? Я говорю: нет. Говорит: ну как же так? Ну я так хочу что сделать веселое. А он не мог, потому что, прожив такую жизнь, и все испытав, и все как бы пропуская через себя. Выставлено порядка 80 работ, они отбирались, в общем, по зрительному ряду, то, что было бы интересно, его как бы свободный авангард. Внук художника Леонид Фейгин явился организатором первого лога Боско де Чильеджи, и вот сейчас он выпустил такой замечательный каталог. Хорошая выставка – это мечта любого художника. Где-то последние годы нет-нет, и заговаривал побольше бы выставку сделать, мечтал. Про Пушкинский, конечно, не мечтал. Дед меня еще лет в 5 говорил: рисуй, Леня, рисуй, если будешь плохо рисовать, будешь дворником. Дворником было быть веселее, потому что у него был шланг, он поливал клумбу во дворе. Мне казалось, что надо быть дворником вообще-то лучше. Почет, уважение. Но дед убеждал меня, что надо быть художником, и я ему поверил. Thank you very much. It's very nice. It's a beautiful day to let it get away. Я полон вдохновения. Когда я получил приглашение Боско приехать и показать мою коллекцию от кутюр, я пришел в полный восторг. Для меня это настоящее удовольствие. Я бы даже сказал, мечта. Совсем недавно у меня были шоу в Нью-Йорке, Лос-Анджелесе и Токио, но в Москве вас ждет премьера. Вы увидите много моделей, которые я еще не показывал. Это не первый мой визит в Россию, но думаю, он запомнится мне больше всего. Мне здесь очень нравится. В прошлый раз я был на открытии Боско моего магазина в Петровском пассаже. Говорят, что я хулиган. Когда я одел мужчин в юбке, представил конусы бра для женщин, многие были в шоке. Не думаю, что это провокация. Просто для всего должно быть свое время. На меня большое впечатление произвел фильм «Аватар». В этой коллекции многое от природы, растительные мотивы в одежде. Я также использовал образы ацтеков времен Колумба, сложные прически с плетением и дредами. И я специально приехал на несколько дней раньше, чтобы все тщательно подготовить. Мы перестали замечать, какая красота вокруг. А он радуется и звездочке пятиконечной, и пряничному собору Василия Блаженного, и он впитывает в себя, а потом вдруг раз, и вот такая красота на подиуме.